Нарезаем морковку у наших отличных клиентов. Приобрели вот. машиночку, VEGA Carrot Shredder. Машиночка пока стоит на не совсем устойчивой платформе, то есть надо его подработать. Ну вот так вот качественные нарезки можно видеть здесь. Отличное качество, хорошая нарезка. Вот машина, которой пользуется наш клиент. Вот, вот специальный аппарат, который используется для переключения 220 на 380. То есть вот машина стоит на 380, подключается машина вот к этому заднему э, вот, сегменту. Стоит розетка обыкновенная на 220, и этот преобразователь позволяет машине э, резать. Включаем. Можно приблизить еще обороты. Да, можно регулировать. Это обороты, обороты, да? Да. Можно увеличить, уменьшить скорость вращения. Да, просто машина стоит на деревянном поддоне, она немножко...

Утром мы вручную ее подсыпаем. У вас есть праздник, как вы говорите? Три с половиной. Три с половиной. У нас для вас будет. Мы ее снимем с этой. Эти сейчас. Да. Это полторашки стоят. Это стоят полторашки. Ставите да. ножки. Да. А то, что вы говорили с, с папки, то намного тоньше. Да, да вот, бывало такое, что я вообще 0,2 вставлял, потому что какая-то сложная машина, они там перекосили этот толкатель, mm -hmm. я не мог поймать этот момент, и 0,2 и 0,3, здесь стояло 0,5, здесь стоял сантиметр, там полтора откладываете Подкладываете. Ну, если в случае много мусора будет делать, то mm -hmm. надо подкладывать потоньше, да, по чтобы Если нажать. много мусора будет, да, Подкладывайте потоньше. Да. Вот. Ежели не дорезает, значит эти убрать и поставить да. потоньше. Не да, если да. мусора да. много, сюда положить еще тоненькую. Ну, да, у нас Смотрите, как... Как... Ну, пока новые вот ту же месть только работают. А вы сколько делается? килограмм в день делаете? 600-700 килограмм. Каждый день. Смотрите, да, там. Видите, да. Да. Если вот оно останется так, то бьется весь, вся рядность. Да. Подняли ну, вверх, прижали да, рамкам на да. Один, второй, третий, как, как, как да, болты в да, машине. Да, да, только Достаточно да. рукой. Да, вот, -то. Прижали, все работает. Mm -hmm. Так. Ножики бывают обламываются. Бывает стачивается. Это... Вопрос непонятный, почему это происходит найти хорошего токащий мы моем шланг мы включаем шланг на а потом включаем чтобы она то если у вас есть керхер или что-то подобное вот сюда в эту щель желательно потому что да залетает туда мусор он накапливается одну машину сняли а там вот такая лесень черная она снимается вот эти болты снимаются это раз в полгода или хотя бы раз за сезон снять Крутить болты, да, да, да. вымочить все, обеззараживать. А чего или нержавейка? Это все купаюсь, пищевой алюминий. А нержавейка вон там да, да, дальше, да, да, корпус. Вот это алюминий, это алюминий. Это нержавейка ножи. А это и а это нержавейка ножи маленькие. Вот это я только аккуратно. Вот это я дотронулся. Еле-еле дотронулся. Смотрите, больше. Если вам надо больше, то не обязательно менять эти ножи, можно подложить сюда под прокладку. Она должна быть цельной. Потому что нож очень каленный. Одни ребята могут Пластинок наложили на ножи, начали прижимать, но просто хрустнуло. Просто вырезать. Пластик и резину. Любой пл. Нет, пластик. Резина, нет, резина, резина, будет амортизировать. Любой пластик от папки взяли 0,5 5 мм. Ага, понял. Вот. У вас уже будет э, морсковка 2,5 на 3. Но визуально она уже крутится. <къех> да. Если вам, на вам надо будет 3 на 3, покупайте еще вот эти блоки. <къех> Допустим, я их <къех> здесь настроил на 3, 3 <къех> миллиметра. Смотрите, здесь сложно еще нет. Надо каждый ноль поставить. Здесь сейчас 7,5 <къех> мм. А, Три а, ножа, это получается лес. Они все смещены. Раз, два с половиной, еще два с половиной. Понятно, да? Да. Да. да? да. да, да, да. То же самое, за канал будет через 9 мм настроить. Между ножами. Или же вы просто эти блоки вытащили, да. открутили. Болтики, эти блоки вытащили, поставили другие и рубаете. То ли буряк, то ли сельдерей, то ли. Сельдерей, О, я не, не знаю. Но сельдерей не лучше, лучше 3 три, 3, 3. 3 миллиметра. Он жестко. Да, жестко. Да. Да. И наполовину его отрезать или можно? Вот ну вот смотрите, видите расстояние? Большая? Если большая. Большая? Большая. Видите расстояние? Да, да, да. Вот да. это расстояние должно быть увеличено. Да. Пусть половинка будет, но да. она помещается. Да. Помещалась. Возможно, надо большущие, бля, громадные, потому что. Да, да, да. Смотрите, Если важно. И тоже делать. Секунду. Смотрите, важно. Надо делать. Секунду. Когда вы понимаете эти ножи, потом ставите назад. Обязательно. Точка отправная с этой стороны вот она сверху. Нужно их. Когда ставите ножи раз, два, три, тоже... подняли вверх. Подняли, закрутили, подняли, закрутили. Если вы собьете хотя бы один из ножей, то пойдет понятно. Там, там, полу, полу, там полу три. Полу, да, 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 да. Вот, отверху. Почему? Почему? Потому что ножи не очень точно фиксованы. Здесь чуть больше зазора, здесь чуть меньше, да. здесь вообще почти зазора нет. Поэтому надо обязательно, вверх подняли, все. Это Можно маркером. Раз, два, три. На них вообще. вообще. А перемены мест слагаемых, сумма не меняется вообще никак. Вы понимаете, что она едет на этот первый нож, или да. на этот нож, да, или на этот. этот. Они все равно все свое место. Да. Ну, ну, у каждого свое, свое место, а здесь он стоит, здесь или здесь вообще никакой роли не играет. Не, Нет, что чтобы я... не, скажем так, не, не, перепутать первый с этим. Вот вообще никак, я... никак, вообще никак не меняет. Не путайте, не путайте хоть закрытыми глазами, ставьте ничего. Главное, вверх подняли, вверх подняли. Я же говорю, что вот если этот нож да, будет да, стоять да, здесь, а этот нож будет стоять здесь, вообще ничего не изменится. Че? Главное, чтобы они через два с половиной шел вверх. Да, вверх подняли, все. Ну, Это ну, захотели толще, можете. Эти сняли, мастеров попросили заглушки сделать. Можете резать слайсом. Если убрать да. эти ножи, поставить заглушки, чтобы дырок не да. было, вы можете картошку резать по пластинке, а, для бла, чипсы. можете пластинку. Вот. Да, да, да. Причем разной толщины, чем больше вы подложите. Вот, вот Вчера был в Белой Церкви, они рубают, убрали эти ножи, поставили заглушки, рубают шампиньоны, лук. Директор, вот. Но единственное, что лук вы понимаете. А, нет. Нет. Он, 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 да, да, лук, единственное, что у них, вы понимаете, лук наедет или поперек, или, или, вдоль. Вот. Но им самое важное, чтобы он был. Потому что высыпает оно. Смотрите, это точно, находите мастеров, потому что вы вот Еле-еле потрогайте. Да. Понимаете, что такое острота? Да. Да. Да? Этим да, ножом как, сейчас как, можно да. бриться. Это Все? вот я буквально залез и буквально чуть-чуть дотронулся. Да. Со временем они будут немножко тупиться, ничего страшного. Они будут резать. Когда вообще уже мусора много. Да. Надо поточить. Это желательно запасной иметь. И эти, да. э, эти ножики маленькие. Андрей есть, да? да. Вот, это вам.